мы сегодня ограничим с Крымом и с городом Армянск, в котором расположены два химически опасных производства. Это содовый завод и завод «Титан». На заводе «Титан» значит, аммиак приблизительно 80 тонн. При попутном ветре достигает района Каланчак, где-то Червоный Чабан, такой поселок, 1300, 1300 до 2000 человек, которые будут страдать от этого Облака могут пострадать. Ну, э, от аммиака можно спрятаться, э, э, инструкции мы раздали, можно спрятаться в подвальное помещение, потому что он поднимается вверх. Э, на содовом заводе более, более плохо, потому что там хлор, приблизительно где-то 105 тонн хлора, и это, э, этим количеством хлора мы достигаем, э, вернее, хлор достигает Новотроицкого, Каланчатского, Чаплинского районов. К сожалению, хлор такой газ, который стелится по низу и э, не, не спрячется ни в подвальном помещении нет. И в Херсонской области, практически, ну и в других областях очень э, слабо, э, средств защиты у людей нет. Поэтому такая беда мож, может нас постигнуть, мы ее рассматриваем. Еще одна беда в том плане, что если отключ, отключена электроэнергия, авария будет э, обнаружена позже чем если электроэнергия будет и будут работать защитные средства на заводах. И мы не, не уверены в том, что Крым сначала сообщит нам, а потом сообщит на свою территорию. Хотя, конечно, они тоже волнуются за своих людей, но по всей вероятности мы будем знать о случившемся уже вторым. Поэтому не успеем сообщить людям нашим, которые проживают в этих районах. Это одна такая очень серьезная беда, которая может нас постинуть. Потом при отключ отключении электричества у нас во всех этих районах, которых я назвал выше, у нас работают вертикальные дренажи, которые сегодня понижают грунтовые воды до того уровня, чтобы он не вышел наружу, не было подтопления грунтовыми водами. К сожалению, при отключении электричество эти грунтовые воды выйдут наружу и практически ну, уже уже канализа... те стоки, которые без электричества тоже не могут работать значит канализационные стоки они будут подпитываться еще и водами грунтовыми и это ну, будет заражение канализационными стоками практически большой территории области водоподача при отключении света водоподача тоже, тоже будет не работать то есть практически эти районы которые будут отключены от света значит, будут вынуждены завозить воду потому что воды таковой не будет ну и как Андрей Станиславович уже сказал вся инфраструктура школы детские садики Лечебные учреждения, в лечебных учреждениях есть свои генераторы, но работать постоянно в таком режиме, конечно, конечно, они не смогут долгое время. Но школы и детские садики, они, конечно, останутся закрытыми, потому что, ну, практически невозможно без света у детей там проводить, проводить какие-то работы по их воспитанию там и содержанием этих детских садиков.